Я иду собаку гулять. По-моему, я первый раз иду гулять с собакой одна. Я все время с Филатом, с Ксюшкой, с Танькой ходила. С их охотничьей. Или кто у них там, Марточка? Ух ты, да. Она даже лучше меня знает, куда идти. Только с ними ходила гулять. Ну-ка, куда ты так спешишь? У меня собака, осторожно. Я иду первый раз, где собака не умеет делать. Пойдем. Как с тобой гулять-то? Ты поссать хочешь? Пойдем. О, кошаки, здорово! Как жизнь. Как спалось. Мне охуенно спалось. На самом деле, мне практически не спалось. У меня сон был какой-то. Сон не сон, короче. Я, короче, заснула, и у меня и продолжала жить точно так же. Какие-то новые сны появились. Нового вида. О! Наша девочка. Давай. Обмочи всю планету. Пойдем. Видите? Где вы должны собаку выгуливать, а она вас. Куда она поет, туда и вы. Все, больше вам ничего не остается делать. Смотреть, куда она идет, и идти за ней. Поднись. И иногда регулировать ошейник, чтобы какая-нибудь хуета не переехала. Да? Ты все, что ли? Ты что, давай еще погуляем? Нафиг домой. Пойдем еще с кошками пообщаемся. Че, гонишь, что ли? Да ладно, все, что ли? Ух ты, нифига ты вообще. Ну ты пипец. Может, еще гулять пойдем? Я еще хочу гулять. Ебанись, и 3 минут не прошло. Очень какая, очень-очень.